Давай, говори. Поезд отправляется в свое путешествие. Тут какой-то пассажир, и что-то с ним случилось. И, походу, хочет вагон А ресторан. это наш... Этот, как его? Допомогли пасажир, він хорошо себе веде. А цьому пасажиру треба зробити виговор і закрити його в тамбурі. Чи де там його закрити. Боже. Визивайте міліцію бігом. Алло, милиция! Алло, милиция! Стоп-кран, де стоп-кран? Быстрей! Стоп-кран ось спереді. Идите на улицу Колыхова! Оба, стоп, все.